Я знаю, что говорят, вроде это будет очень хорошо, и деньги будут, и все будет. А где, ну как, когда, и без понятия. Конечно, хорошо. То ли оттуда будут решать, то ли тут по месту, куда их. И дороги, все, и город обустраивать. Конечно, конечно, я слышала. Для меня это кажется, что в каждой громаде что-то будет, так сказать, сосредоточены основные ресурсы и финансовые потоки. Вот это все, что я могу знать. Ну, я понимаю, что каждый должен ну, в своем регионе, ну, в городе, в селе сам отвечать за свои упреки, как, где без кредитов там сводить. Там начнутся такие проблемы, надо и врачам платить деньги, а может в городском бюджете не хватит, это надо с Киева, поэтому... Я эти вопросы не решаю. Вы слово такое слышали? Реформа Конечно, детства. слышал, да. Ну что, по-моему, нормальная мысль была, нормальная. Почему-то штаты так же живут и, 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 и долго уже живут. Чего бояться? Честно, абсолютно ничего не известно. Вы вообще слышали такое слово? Реформа децентрализации? Слышал. Ну как, как примерно? Не вникал в эту, в эту тему и все. Просто ну, ну, не совсем интересно наверное. Ну, о громадах слышала, создаются, а в чем фокус, я не знаю. Пока сам человек не поменяется, отношение к остальным людям ничего не даст. Централизация, децентрализация. Ничего не поменяться. Главное, чтобы люди пришли, те, которые захотели сделать лучше не для себя, а для окружающих. Ну, так, читал, слышал, а особо, если честно, не вникал в это дело. Я вообще уже никому ничему не верю, честное слово. Хотя надо, говорят, верить, надо надеяться. Я всю жизнь уже надеялся. Мне 67 лет, и ничего хорошего не вижу в последнее время. Вы слышали? Да, Патриарх здорово видел, показывали. Ну, это независимые мэрии, все вот, э, советы местные, у них свой бюджет, но это все получают от Ройсмана премьер-министра по запросу власти, ну, местной. Ну, неплохо, в принципе, как в Европе. Что получат жители этого? Получат э, чистые улицы, хороший город. Ну, я считаю, что это необходимая реформа. Мне кажется, так бы было лучше. Я думаю, много чего можно сделать. Вот парк сделали. Допустим, можно продолжить в том же духе какие-то запущенные места, которые были вот у нас здесь. Ни дорожек, ничего не было для прогулок. Мне кажется, вот можно продолжить в том же духе. Ну, в принципе, известно, что да. То, то, что передается самостоятельность, и мы можем распоряжаться теми денежками, которые зарабатывают наш город, допустим, наша область. Много об этом говорят, а что на самом деле будет, непонятно и неизвестно. Не, я слышал, ну, как-то не вникал в эти вопросы. И я, уже в моем возрасте оно мало меня интересует. Потому что я уже не могу ничего дать этим громадам я уже дорос до такого возраста, что мне только надо давать. Ну, скорее всего, пойдет так, как и вот это все сейчас идет. Вот такая безалаберность и такой беспорядок. Я понимаю все деньги сюда и решение вопроса у хозяйствования передать сюда. Политические пусть там дерутся, бьются лбами. Вы знаете, извините, я не смотрю новости, я вообще эти программы Ничего не знаю, не интересуюсь, мне просто не интересно. Ми дуже очікували прийняття законопроекту 6466, який зараз вже став законом, він підписан президентом 4 травня. І в зв'язку з тим ми очікуємо, що процес створення об'єднаних територіальних громад в Донецькій області навколо міст обласного значення значно прийшвидшується. І Краматорськ, як місто обласного значення, зараз якраз і отримує таку спрощену процедуру, за якою сільські та селищні, навколишні територіальні громади зможуть до нього до нього приєднатися за спрощеною процедурою приєднання.